Ненавижу. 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 Таких, как я, всегда оставляют на потом. Этим тетечкам, дядечкам вечно не до нас. Сколько разговоров о помощи детям! Только нас все больше и больше. Говорят одно, а делают другое. Вот на что способно это общество. Живут по еще худшим законам, чем мы. Мы судим своих, они судят всех. А почему? Потому что сильнее? Или потому что привыкли к вранью? Поэтому я не признаю их суда. Они мне не судьи. В детдоме у меня есть друг. Точнее, был друг. Однажды я прибегаю навестить его в больнице. Как уже залез на подоконник, чтобы перелезть через окно. Стою я на подоконнике, держусь одной рукой за оконную раму и слышу: «Тетя Лена, а можно я не умру?» Пожилая за 70 лет санитарка вздрогнула всем телом. Привыкнуть к такому нельзя. Не умеет человек к такому привыкать. Ну что ты, мой хороший, конечно, ты не умрешь. Тетя Лена, просто понимаете, в субботу у меня будет день рождения. Можно я не умру до субботы? Можно. А у вас айфоны, какой там по счету, 6-й или уже 7-й? У вас чисто ради прикола в холодильник встроен MP3-плеер. Ты же в космос летаете. Нет, не ученые, зачем? А обычные туристы. А рак, СПИД, да что там, много других смертельных болезней, которые вы не можете перебороть. Вы не то чтобы не можете, вы не хотите. Я стою, держусь за оконную раму, и я понимаю, что я сейчас должен плясать перед Сашком, рассказывать, что творится на улице, как пацаны любят играть в футбол, снежки, хоккей. Во что там они любят играть? А пацан все же дожил до субботы. Он умер через неделю. У нас в год погибают и пропадают без вести десятки тысяч пацанов и девчонок. А вам некогда. У вас же есть более важные дела. Таких, как мы, сирот, можно же оставить на потом. Правильно? Правильно! А в детдоме? Почему у меня отбирали карандаши и кисти с красками? Даже ватман, который мне подарили, и тот отобрали для всего детдома. А его мне подарили мне! Дорогой сынок, если бы ты знал, как часто я подхожу к твоему детскому дому, смотрю на ребят и гадаю, кто из них ты. Ведь я даже не знаю, как ты выглядишь. Прости меня, мой дорогой сынок. Твоя мама.